Всем привет, смотрите, у меня сегодня приехал кабель DL Audio Raven нулевка 0Г 60 квадратов. Взял наконечник, полтинник, а он сюда не подходит никак. Пришлось брать вот 70-очку. Для 70-ки самое оно. Вот уже обжал. Смотрите также, какой он гибкий. Спокойно, вот смотрите, можно узлы взять. Качественный. Так что это будет у меня на дубляже. Буду плюс и минус дублировать. Всем спасибо. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Также буду благодарен за донат. До новых встреч.